Сегодняшний день управлением архитектуры, согласно регламенту, проект замывания территорий вывешен на, на городском сайте. Он находится в управлении архитектуры в распечатанном виде. В отличие от проекта «ЗМИ» до генерального плана, практически вся 100% работа это не имеет грифа. ДСК и открыт, вплоть до пояснительной записки до всех страниц, всех его чертежей, карт, которые есть. Поэтому на сегодняшний день это самый открытый и доступный документ, который в у нас был в управлении архитектуры и мы можем по нему работать. Поэтому на сегодняшний день было официально обращено, было обращение которые имели 140, 152 вопроса за уважение до проекта замывания территории. В этот термин, который мы определили для общественного обсуждения. Все эти 152 вопроса были четко зарегистрированы, управлением архитектуры от, отобраны, чтобы они совпадали тем требованиям, которые были и которые были э, практически на 90% предыдущий к проекту Змита генерального плана, э, э, тема была по вопросам поставлена четко. Какие державные будивельные нормы или если, соответствующие документы порушены этим проектом или э, нормативные э, показатели, которые, в общем-то, не удовлетворяют или организации, или отдельно частных лиц. Поэтому практически вопросов было немного больше, но не настолько. Поэтому официально 152 вопроса были отработаны, зафиксированы, выложены на сайт и переданы Институту Дипромиста авторазработчиков. Дипромиста в течение короткого времени, получается тоже у нас в течение двух недель, обработали эти вопросы, и учитывая общее их количество, 152, я понимаю, что сегодня у нас, мы в пятницу, в субботу получили все ответы на 152 вопроса. Которые по-своему имеют, одни частично согласованы, частично институт дипломиста не погодживается с заявником и отвечает аргументированно тоже в рамках наданных законодательных прав, ссылки на определенные ДБН, нормативные акты и передает их нам.